знакомьтесь с этой группировочкой. Это группировочка, значит, бешеных животных. Вот так вот они все отличат. Вы просто животное млекопитающие, невменяемые. Все, погнали. Кот самый ловкий, шустрый. А это грубая сила. Ну что-то он уже поздает, стареет. Ему надо напарника искать. Кот-убийца. Молодой, перспективный убивантос, волосентом музыкантос. Что ты трёшься в него, ты? Что ты в него трёшься, ты? Мы все про тебя знаем. Все. Ну, как косу я всех предал. Все, всем пиздец. И вот ты скажи, вот что это за отношения? Ты приходишь на тебя только пожрать. Ластишься раз в году. Вот ты заправлялся с нами. Свои спасибо. Мусен Волосен, пошли. Мусен Волосен, Мусен Волосен, все его боялись Кот с гитарой. Тун -тун -тун. Вот так, что мы видим. Типуля подобрался. Все же там скидывал. И пиздует, догоняет кента своего. А кент, короче, уже ебашит. Ага, Я говорю, хоть от меня себе вся старая кобыла. Я молодой тигр в ход да, именно боевой. Уль, уль, не до, ты же не домашний даже, ты вообще дикий кот, короче. Приходишь ко мне пожрать только, а спишь непонятно где. Что ты за кот такой? Что ты трёшься в него, ты. Что ты в него трёшься? ты. Мы все про тебя знаем. Все. Ну, как косу всех предал. Все, всем пиздец. И вот ты скажи, вот что это за отношения? Ты приходишь на улицу только пожрать, ласишься раз в году. Вот это прогулялся с нами, то, спасибо. Мусен Волосен, пошли. Мусен Волосен, Мусен Волосен, все его боялись под гитарой. тун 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 Вот так, что мы видим. Типуля подобрался. Все же там скидывал. И пиздует, догоняет кента своего. А кент, короче, уже ебашит. Ага, я говорю, хоть от меня себя вся старая кобыла. Я молодой тигр, в ход да, именно боевой. Улич, улич, улич не до, ты ж не домашний даже, ты вообще дикий кот, короче. Приходишь ко мне пожрать только, а спишь непонятно где. Что ты за кот такой?